Здравствуйте! Всем доброго здоровья! Я доктор Ольга Демичева. У каждого из вас хотя бы раз в жизни случался такой симптом, как кашель. Что это такое? Почему он возникает? Опасен он или полезен? Вот об этом и поговорим сегодня. Если вы когда-нибудь слышали, как в театре в полной тишине вдруг раздавался чей-то кашель, прерывающий внимание окружающих, то обращали внимание, что следом за первым закашлявшим вдруг начинали кашлять и некоторые другие зрители в зале. Это история про рефлекторный кашель, который возникает у людей, когда они слышат, как кашляют другие. Кстати, подобный же феномен наблюдается при зевоте. Когда зевает один, вдруг зевать хочется и другим. Ну а если серьезно, что же такое кашель и почему он так беспокоит нас? Кашель – это не болезнь. Кашель – это всего лишь свойство дыхательных путей освобождаться от чего-то инородного, раздражающего их. Например, при воспалительных процессах, при бронхите, при каких-то иных раздражениях дыхательных путей. Кашель возникает, когда образуется мокрота. Это тот продукт, те выделения, как правило, слизистого характера, которые вырабатываются слизистыми оболочками, выстилающими дыхательные пути. Вообще дыхательные пути очень чувствительны к любому раздражению чем-то инородным. Они всегда должны быть чисты и свободны для того, чтобы воздух, который проходит по ним, доходил до альвеол, до маленьких пузырьков, где происходит обмен кислородом с мельчайшими капиллярами, которые опоясывают, окружают, наполняют вот эти маленькие пузыречки, альвеолярную ткань. И вот для того, чтобы воздух беспрепятственно попадал туда, куда ему предназначено, дыхательные пути, все бронхиальное дерево, которое состоит из крупных бронхов и маленьких бронхиол, все оно очень чувствительно к раздражениям. Если инородное тело попадает в дыхательные пути, ну, например, вы пили чай или что-то ели и нечаянно вдохнули частичку еды, у вас моментально развивается сильнейший приступ кашля для того, чтобы инородное тело при кашлевых движениях вылетело из дыхательных путей и не препятствовало доступу воздуха. Вот отсюда сразу можно увидеть, что кашель – это рефлекторная защитная реакция вашего организма. Но иногда и нередко кашель бывает проявлением заболевания. Все вы прекрасно знаете, что кашель характерен, например, для воспаления легких, для бронхита, для бронхиальной астмы, для некоторых аллергических состояний. И вот тогда, конечно, кашель сильно осложняет жизнь, потому что пока заболевание протекает, пока оно острое, или идет обострение хронического заболевания, кашель буквально изнуряет человека, не дает ему спать, не дает ему разговаривать, не дает ему ровно дышать, постоянно настигая человека приступами. Иногда приступы кашля бывают настолько затяжные, что человек краснеет, иногда даже начинает синеть. К нему не поступает воздух, не поступает тот самый кислород, не получается сделать качественный вдох для того, чтобы кислород в итоге поступил в кровь. И вот тогда врачи могут назначать лекарства для борьбы с кашлем. Эти лекарства бывают разные. Есть лекарства, которые подавляют образование мокроты. Чем меньше мокроты, тем меньше раздражения дыхательных путей, и кашель начинает стихать. Есть лекарства, которые подавляют рефлекторный ответ слизистой бронхов, там есть специальные клеточки, рецепторы, отвечающие на раздражение. Лекарства подавляют ответ этих рецепторов на раздражение. И так может стихать и сухой кашель,
и кашель влажный. Вот для того, чтобы принять решение, надо ли подавлять кашель, конечно, в ситуацию должен вмешаться врач. Есть заболевания, которые проявляются, по сути, именно кашлем. И кашлем настолько серьезным, что у некоторых категорий наших пациентов, например, у маленьких детей, этот кашель может стать опасным для жизни. Например, мы говорим о таком заболевании, как коклюш. Инфекционное заболевание, которое может, конечно, настигнуть человека любого возраста, если не было прививки от коклюша. Но именно для маленьких детей длительные приступы сухого кашля при коклюше, не дающие дышать, могут стать жизненно опасны. Именно поэтому от коклюша непременно прививают детей еще в самом раннем возрасте, чтобы если ребенок и столкнулся с этим возбудителем, этот возбудитель не вызвал у него смертельно опасного заболевания. Бывает кашель, который сам по себе является следствием того или иного лечения. Например, некоторые пациенты, получающие лекарства для лечения артериальной гипертонии из группы прилов, ингибиторов ангиотензин превращающего фермента, вот у этих пациентов иногда бывает мучительный сухой кашель, который мы называем брадикининовым кашлем. И этот кашель иногда им совершенно непонятен, откуда он взялся, почему он преследует их. Казалось бы, они здоровы, у них нормальная температура, никогда не было бронхита. И вопрос доктора-кардиолога, а что вы принимаете сейчас из препаратов, как правило, позволяет поставить точку в этом вопросе. И при замене на препараты с подобным эффектом, но из другой группы лекарственных препаратов для лечения артериальной гипертензии, кашель пропадает. То есть, что мы с вами должны уяснить? Кашель не всегда требует лечения. Кашель иногда бывает прямой защитой вашего организма. Кашель может быть связан с очень разными причинами. С кашлем можно бороться успешно и при помощи лекарств, и при помощи изменения каких-то ситуаций в жизни. И для того, чтобы справиться с кашлем полностью, если он преследует вас, зайдите, пожалуйста, к терапевту, расскажите ему, как и когда настигает вас кашель, и я уверена, что вопрос будет решен. Подписывайтесь на наш канал, ставьте колокольчик и смотрите первыми наши ролики.